Стамбул – крупнейший город Турции на берегах пролива Босфор, который разделяет его на европейскую и азиатскую части. В старом городе сохранились здания различных исторических эпох. В районе Султан Ахмед расположен возведенный римлянами ипподром, где в течение многих столетий проводили гонки на колесницах, и египетский обелиск. Византийский собор Святой Софии славится своим огромным куполом VI века и роскошными христианскими мозаиками.